День за днем корреспонденты нашего телеканала следят за событиями в республике и за ее пределами. И о самых главных из них мы расскажем в ближайший час. Вы смотрите итоговую программу «Якутия. День за днем». Меня зовут Иван Лазаренко, и вот о чем мы поговорим сегодня. Крупнейшая страховая компания республики лишилась лицензии. Что теперь будет с держателями страховых полисов? Не позднее рабочего дня, следующего за днем вступления в силу решения об отзыве лицензии, страховая компания обязана уведомить страхователей, перестраховщиков по договорам страхования. К сожалению, дети все чаще и чаще становятся жертвами различных преступлений. В чем причина? Безразличие взрослых или недостаток внимания и воспитания? Мы попробовали найти ответы. Он во всех мероприятиях участвовал. Был, участником барабанщика в составе. Участвовал в различных соревнованиях. Гнилые трубы и холод в квартирах. Почему даже после проведенного капитального ремонта жители продолжают жаловаться на неудобства и откровенную халтуру? Если мне нужно немножко согреть воздух, я включаю газ. Солнечные панели, запчасти для агрегатов, спецтехника, спутниковая связь и многое другое. В столице региона прошла 9-я специализированная выставка «Сахапром-Экспо». С некоторым периодом маяк издает техногенный звук, и таким образом человек понимает, что источник звука – это не зверь, а что-то созданное человеком. Первые результаты нового подхода к приему на работу. Как на практике работает программа развития кадрового потенциала республики. Сама идея этого конкурса – это огромный шаг руководства республики, потому что я в этой ступени первый. Прикоснуться к истории ледникового периода и воочию увидеть первобытных животных. Московский музей мамонта отпраздновал свое 15-летие. Когда я случайно нашел бедровую кость мамонта в яру, вот здесь все и началось. Недовольство попытками сэкономить деньги на зарплатах санитарных работников выразил президент России Владимир Путин. Этот вопрос глава государства поднял в рамках обсуждения действующей системы оплаты труда на заседании Президиума Госсовета России накануне в Светлогорске. А в завершении Путин заявил, что первичное звено – это основа, фундамент всей системы здравоохранения, и попросил правительство, Министерство здравоохранения и другие ведомства оказывать всестороннее содействие, помощь и поддержку регионам. Первичное звено – это основа, фундамент всей системы здравоохранения. Да и само слово «первичное» означает, что это в первую очередь. Означает первенство, приоритет, а не место на периферии отечественного здравоохранения. И чтобы вывести первичное звено на такой высокий, требуемый уровень необходимо слаженно, эффективно действовать, причем всем органам власти, всех уровней. Еще раз повторю, основная работа должна идти в субъектах Российской Федерации. Я прошу правительство, Министерство здравоохранения, другие ведомства оказывать всестороннее содействие, помощь и поддержку регионам. А якутян потрясла новость об отзыве лицензии у страховой компании «Стерх». Об этом на уходящей неделе объявил Национальный банк России. Приказ вышел 27 октября. Тысячи держателей страховых полисов, в том числе ОСАГО, оказались в подвешенном состоянии. Но в течение недели ситуация начала проясняться. Все подробности узнаем у Саргаланы Захаровой. Отзыв лицензии у компании «Стерх» прогремел как гром среди ясного неба. Хотя слухи о том, что не все ладно у страховщиков, ходили еще с весны, предположить, что организация прекратит свою деятельность так скоро, клиенты никак не могли. Акционерное общество «Стерх» появилось на рынке в 2005 году. Компания имеет 13 учредителей. Занимаются медицинским, имущественным, гражданским страхованиями, а также автострахованием. Всего на сегодняшний день было заключено больше 270 тысяч договоров. Большая часть из них по ОСАГО – 213 тысяч. Конечно, исходя из такого расклада, держателей этих полисов было необходимо обезопасить в первую очередь. «Стерх» производил отчисления в компенсационный фонд Российского союза автостраховщиков. Теперь клиенты при наступлении страхового случая получат выплаты из этих денег. Для полисов ОСАГО предусмотрен особый порядок. Они продолжают действовать, даже если у компании отозвали лицензию. Выплата осуществляется из гарантийного фонда Российского союза автостраховщиков. Если авария произошла по вине владельца полиса ОСАГО, страховой компании «Стерх», то пострадавшему в ДТП следует обратиться за компенсацией в РСА.
Что же касается других выплат, граждане могут обращаться во временную администрацию. Согласно правилам, ее назначают сразу после отзыва лицензии. Она будет действовать в течение 6 месяцев. А в последующем, если это будет необходимо, то назначат конкурсного управляющего. При этом хочу отметить, что, конечно, это возмещение может затянуться во времени, потому что в соответствии с нормами законодательства будет сформирована конкурсная масса, и, соответственно, из этой конкурсной массы и будут производиться в соответствии с этими выплатами. Стоит отметить, что якутская страховая компания крупнейшая на Дальнем Востоке. Она имеет 35 филиалов в республике. Также офисы работают в Москве, Хабаровске, Владивостоке, Казани и Краснодаре. Конечно, имеет клиентов по всей стране. В том числе можно выделить такие крупные организации, как Московский метрополитен, который на закате 2017 года по результатам тендера был застрахован на сумму почти в 1 триллион рублей. Также экспонаты выставки Куинджи в Третьяковской галерее. Об этом стало известно в январе этого года после громкого похищения одной из шедевральных картин мастера Ай Петре. Но позже представители компании дали пояснение, что договор был заключен только на транспортировку и распаковку картин. Кроме того, страховые полисы компании имеют и депутаты Государственной Думы России. Но больше всего, конечно, якутян взволновал тот факт, что Стерх является акционером Сахамедстраха. 85% жителей республики имеют медицинские полисы в этой компании. Однако поводов для паники нет. Отзыв лицензии у Стерха никак не отразится на клиентах Сахамедстраха. В настоящее время Сахамедстрах финансово устойчиво и соответствует требованиям Центробанка России к размеру уставного капитала, структуры активов и сформированных страховых резервов. Сахамедстрах, осуществляя иной вид страхования, чем Стерх, имеет отдельные лицензии на медицинское страхование. Говоря о причинах отзыва, в Банке России сообщают, что акционерное общество нарушало порядок инвестирования средств страховых резервов. Соотношение между собственным капиталом и принятыми обязательствами превышало минимальное допустимое значение на 20%. Теперь у компании есть 6 месяцев для того, чтобы избежать банкротства. Дикий случай произошел накануне в Ненецком автономном округе. Житель Нарьян-Мара, задержанный за убийство ребенка в детском саду, объяснил полицейским, что на это преступление его толкнула некая книга. 36-летний житель Нарьян-Мара, будучи пьяным, явился в детский сад «Сказка» во время тихого часа. Представившись охраннику отцом одного из ребятишек, он пошел внутрь, поднялся на 2-й этаж, где спали дети, и зарезал 6-летнего мальчика. После этого убийца был задержан на месте. Комитеты по безопасности и противодействию коррупции и по образованию и науке сейчас вместе с Министерством просвещения и Росгвардией прорабатывают вопрос о необходимых изменениях к перечню требований к тем людям, кто охраняет детские сады и школы. И очевидно, что нужно, чтобы эти требования были выполнимы не только в крупных городах, но и в небольших населенных пунктах на отдаленных территориях. И в этих требованиях обязательно должны быть критерии физической и психологической подготовки сотрудников ЧОПов, резюмировал заместитель председателя Госдумы Сергей Неверов на очередном заседании правительства сразу после трагедии в Нарьян-Маре. И в очередной раз возникает вопрос, сколько еще должно погибнуть детей, чтобы об их безопасности в образовательных и социальных учреждениях начали думать заранее. Тем временем целая череда резонансных и вопиющих случаев с детьми произошла и у нас в республике. На прошлой неделе мы рассказывали об оставленном в подъезде малолетнем мальчике, которого инспекторы ПДН поместили в специализированный дом ребенка. Сейчас решается вопрос с матерью, будет возбуждено уголовное дело или нет. Где лежат корни социального сиротства, когда при живых родителях дети находятся в спецучреждениях? Сусанна Рожина попробовала найти ответы на эти вопросы. В начале октября двое несовершеннолетних братьев на попутной машине из Вилюйска добрались до Якутска. Бродяжничали, ночевали в тех этажах многоквартирок и в конце прошлого месяца наконец встретились с матерью, ранее лишенной прав на воспитание. Сейчас беглецов направили обратно в Вилюйский детский дом. Дети находятся в центре. С ними сразу же
Поработали наши психологи, социальный педагог, воспитатели. Планово ведутся работы, чтобы больше таких ситуаций не было. Ну, сейчас дети в хорошем настроении. Как сообщает нам источник знакомой ситуации, старший брат совершил правонарушение, и сейчас решается дальнейшая судьба мальчика. Его хотят обратно направить в Якутск. Еще один резонансный случай в детском доме, но уже в Махсогаллохе. Воспитанник данного учреждения был доставлен в хирургическое отделение районной больницы с жалобами на боли в колене. А уже днем медики зафиксировали смерть мальчика. Надлежащую правовую оценку следователи дадут и действиям лиц, причастных к смерти 13-летнего воспитанника Махсогаллохского учреждения для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. На контроле у следственных органов республики еще одна смерть. Воспитанник кадетской школы после ссоры с матерью повесился прямо дома. По ее словам, сын просил деньги. Мать отказала. Женщина утверждает, в школе процветает дедовщина. Он во всех мероприятиях участвовал, был, значит, участником барабанщика в составе, вот, участвовал в различных соревнованиях, это тоже спортивные соревнования, самбо, вот, и в каких-то таких неурядниц или в каких-то школьных, внутришкольных учетах не состоял. Окружение, друзья, ну, хорошо. Потому что я и сказать тоже не могу за классного руководителя. Классный руководитель есть, офицер-воспитатель есть, конкретные люди, которые тоже так же с ними работают. Но в моих мероприятиях он всегда был и участвовал, и нареканий не было. Если бы стоял бы такой вопрос, вот, да, вот, что вот имеется такая вот ситуация дедовщины или еще что-либо, обязательно ставили бы в курс дела и руководителей, и директора. Вот, во-первых, сама я работала в системе МВД, 20 с лишним лет работала, инспектором по делам несовершеннолетних работала. И если бы я лично это сама увидела бы, соответственно, я бы и рапортом доложила бы об этой обстановке. Еще один случай вызвал шумиху в СМИ на этой неделе. В соцсети попала фотография крайне истощенного молодого человека, пациента психоневрологического диспансера в Махсогаллохе. Мать обвиняет во всем медиков, которые довели ее сына до пугающего состояния. Врачи, в свою очередь, утверждают, диагноз сложный, а вот мать навещала сына крайне редко. На данный момент пациент переведен в Покровскую районную больницу, где за ним обеспечен полный уход и присмотр. В 2016 году, в 2017 году, а в 2018 году, ну, поскольку у нее ожидались роды, значит, она была по связи, на постоянной связи с психологом интерната и, значит, всегда интересовалась судьбой своего сына. Ну, на самом деле, все вот это истощение, это вследствие болезни. Это говорят как врачи нашего интерната психоневрологического, так и врачи Центральной районной больницы Хангаласского района. У нас совместно очень плотно идет работа с Министерством здравоохранения Республики Саха-Якутия. Также мы находимся в постоянном контакте с матерью ребенка. Дети – это не только наше будущее, они – зеркало современного общества. За каждым перечисленным случаем стоят непонимание, агрессия, а самое главное – одиночество. И в этом прежде всего виноваты взрослые. Сусанна Рожина, Семен Семенов, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем. Мы обязательно будем следить за тем, как будет развиваться ситуация. И более подробный материал об этих жутких событиях смотрите в специальном репортаже на канале Якутия-24. Но сейчас мы ненадолго прервемся и смотрите в продолжении программы. Почему даже после проведенного капитального ремонта жители продолжают жаловаться на неудобства и откровенную халтуру? В столице региона прошла 9-я специализированная выставка «Саха-Промэкспо». Мы продолжаем. Создатель знаменитого на весь мир Шерпа разработал свой 20-й вездеход повышенной вместимости. Новая машина получила название AG-20 по имени изобретателя Алексея Гарагашьяна. Кроме повышенного комфорта, вездеход получил новый механизм поворота с гидравлическим управлением. Новинка может разгоняться до 45 км в час, а спускаясь в воду, снижает скорость до 6 км в час. Я путешествовал много на мотоциклах, и в какой-то момент пришел предел возможностям мототехники.
и наступила моя личная эра вездеходов, когда я понял, что очень интересно путешествовать, не зная границ в буквальном смысле по проходимости и по автономности, потому что на других транспортных средствах очень здорово ограничена автономность передвижения за счет малого возимого запаса топлива, малой живучести и так далее. А вездеход позволяет ехать в любом направлении, в буквальном смысле слова. На уходящей неделе и якутяне могли воочию ознакомиться с различными новинками, представленными на выставке «Сахапром-Экспо», которая прошла в Якутске. Чему была посвящена выставка в этом году и что интересного показали жителям и гостям столицы, расскажет мой коллега Сергей Михедов. Гостей и участников выставки встречает уникальная машина «Снегоболотоход Трекол». Без преувеличения чудо российской техники. Перевозит людей и груз там, где обычной машине не проехать никак. Андрей Теплов, главный конструктор вездехода, строит и усовершенствует его почти 20 лет. За это время выпущено почти 4500 этих машин. Отмечает, что она просто идеальна для нашего ландшафта. Мы ходили от Тикси до острова Котельный и обратно. Успешно прошли. А для чьих заказов в первую очередь? Ну, в первую очередь, в большей степени газовщики, нефтяники, энергетики, МЧС, пограничные войска ФСБ. Выставка «Сахапром-Экспо» в этом году собрала 58 производителей из 17 регионов России. Проходит в 9-й раз и ежегодно вызывает неподдельный интерес у якутян. Солнечные панели, запчасти для агрегатов, спецтехника, быстровозводимые теплые помещения, спутниковая связь. Здесь показывают новейшие разработки для промышленников. На этой выставке представлено оборудование и для спасательного оборудования, оборудование, которое касается техники безопасности, и также и новые IT-технологии, IT-коммуникации, которые также могут быть применены в промышленном комплексе Якутии. Есть те, кто уже успешно сотрудничает с якутскими разработчиками. Представители московской компании «Сателлит Телеком» приезжают в Якутск ежегодно. Показывают здесь как раз новинки из сферы спутниковой связи и IT. Например, якутские спасатели уже используют поисковый маяк «Находка». С его помощью успешно находят заблудившихся в лесу людей. Устройство уникально тем, что оно придумано якутскими разработчиками, и пока что его применяют только в Якутии. Прибор не так давно занял почетное 2-е место среди 130 конкурентов на форуме «Открытые инновации» в Москве. Несколько маяков расставляются на территории, где предположительно находится человек. С некоторым периодом маяк издает техногенный звук, и таким образом человек понимает, что источник звука — это не зверь, а что-то созданное человеком, идет на этот прибор. И здесь написано: нажми кнопку «Жди спасателей», нажимает кнопку, и спасатель сразу понимает, что человек нашелся. «Сахапром-Экспо 2019» проводится в рамках празднования 95-летнего юбилея золотодобывающей промышленности Якутии. Поэтому здесь представлена и продукция наших ювелиров. У гостей из других регионов есть прекрасная возможность не просто показать свою продукцию, но и привезти домой настоящие ювелирные шедевры. Деловую программу выставки определила как раз-таки тема золотодобычи. Провели расширенное заседание коллегии Министерства промышленности и геологии Якутии. Мероприятие назвали «Золото Якутии-2019» и было посвящено оно подведению предварительных итогов года в золотодобывающей промышленности и ювелирно-гранильной отрасли. Обсуждались вопросы развития отрасли, а также существующие проблемы. Есть действительно острые вопросы, на них делаем акценты. То есть пусть они кому-то приятные, неприятные, то есть на них надо, и мы должны реагировать. Если взять прошлый год, когда предприятия республики поставили рекорд и добыли 29,5 тонн, то сегодня все подтвердили, что мы действительно в этом году превысим добычу в 30 тонн. Выставка «Сахапром-Экспо» этой осенью стала важным событием для отрасли. Ведь она дала прекрасную возможность для промышленников найти новых партнеров, а компаниям-производителям присмотреться к новым видам производства, в первую очередь исходя из нужд промышленников. Сергей Михедов, Джилустан Анакентьев, Георгий Григорьев. Якутия. День за днем.
Минстрой России планирует изменить подход к проведению капитального ремонта в многоквартирных домах. То есть принимать решения о ремонте того или иного дома будут исходя из реального износа конструкций, а не нормативных сроков. В ведомстве уверены, что это в первую очередь позволит избежать ремонта там, где он по факту не нужен. Между тем, иногда капитальный ремонт может приносить одни страдания. Ульяна Шагина встретилась с жильцами многоквартирных домов в городе Якутске. В четырехэтажной многоквартирке по Халтурина 4 в Якутске капитальный ремонт должен завершиться изо дня в день. В течение лета здесь произвели капитальный ремонт фундамента, утеплили межпанельные швы, а также остеклили балконы. Как прошел, очень долго, конечно, тянулось все лето. В домах-то ничего не делали, в квартирах нет. У нас в плане только вот это, швы, чтобы хорошо заделали. Хорошо бы заделали, было бы вообще. А у вас холодно было? Холодно, да. Дать оценку капитальному ремонту жильцы смогут только с наступлением холодов. Между тем, под Дзержинского 34 люди уже достали свои обогреватели. Капитальный ремонт у них прошел еще в 2017-м. С тех пор каждую зиму им приходится мерзнуть. Генподрядчик тот же, что и на Халтурина 4. Компания «Легион ГРК». Ситуация сложилась так, что с 6-й квартиры человек не допустил нас к капитальному ремонту. И у него система отопления, ну как правильно сказать-то, не по ГОСТу получается, перемычки. На перемычках установлены краны, которые закрываются, и система отопления по этому стояку она стопорится, получается. А по другим стоякам что? А по другим стоякам, ну, нормально вроде, никто не жалуется. Нормально. В том-то и дело. И второй подъезд? Ну, сходим тогда, посмотрим. Уже третью зиму «Легион ГРК» не реагирует на жалобы жильцов. Мерзнет половина дома, а подрядчик до сих пор не выявил причину. Причем холодные не только регистры, но и полотенцесушители. Капитальный ремонт, как игра в рулетку. Кому-то может и повезти, а кому-то приходится зимовать с включенными обогревателями. Причем такая же проблема и в соседнем подъезде, и даже в соседнем доме, где также в 2017-м прошел капитальный ремонт. Тоже холодно. Если мне нужно немножко согреть воздух, я включаю газ. Воздух холодный, от стен тянет холодом. До капремонта таких проблем не было? Не было. Не рады жильцы новым балконам. Старые снесли, а новые установили некачественно. Везде имеются прощелины. В подъезде новые стеклопакеты, но без обрамления. Нет ни подоконников, ни стенок. Между этажами не установлены защитные решетки. Причем ни управляющая компания ЖКХ «Промышленная», ни сам фонд не знают, кто будет нести ответственность, если в подъезде, не дай бог, случится трагедия. Едем дальше. Следующий адрес – Ярославского, 41. Здесь капитальный ремонт до сих пор продолжается. Начали весной крышу делать, вот до сих пор еще возятся. Как проверить, дожди покажут весенние. Электричество. Щитки поменяли, все аккуратно сделали, плафоны поставили с датчиками на движение, но датчики не отрегулировали. И подходишь, прямо под лампочкой встаешь, тогда она загорается. В этом году в этом доме управляющая компания ЖКХ «Губинский» должны были по плану отремонтировать подъезды, но не успели. Причина – до сих пор не завершившийся капитальный ремонт. За выбор подрядных организаций напрямую отвечает Министерство ЖКХ и энергетики. Именно они должны проводить отбор, чтобы из-за нерадивых подрядчиков не страдали люди. Между тем, они также могут наказать их рублем за неквалифицированную работу, вплоть до включения их в черный список. К ним, соответственно, предъявляются штрафные санкции в виде пеней. Ну и, соответственно, если вопросы не решаются, так скажем, в рабочем порядке, то вопросы решаются через суд. В целом по региону до конца года фонд капитального ремонта должен отремонтировать 169 домов на сумму более полумиллиарда рублей. Между тем, капитальный ремонт по 20 объектам перенесен на 2020 год. Это конструктивные элементы в основном в городе Мирном и в Тикси по кровле. А почему? Было обмеление нынче реки Лена, вовремя не завезли материалы в Тикси, случился форс-мажор. А по Мирному тоже, когда готовились приступить к работам, случилась непогода, и сейчас я уже читал акты собрания жильцов, собственников помещений, по которым они сами приняли решение перенос работ на следующий год.
Наверное, те, кто столкнулся с нерадивыми подрядчиками, в душе даже позавидуют мирнинцам. Ведь им не придется тратить свое время и нервы, чтобы призвать их к ответу. На самом деле, сегодня многие собственники собираются в целые сообщества и, избрав председателя, контролируют каждый шаг подрядчиков. Но это не все. Есть те, кто имеет смутное представление о том, что такое капитальный ремонт и чем он отличается от текущего. Текущим ремонтом подъездов занимаются управляющие компании, а капитальным – непосредственно фонд капитального ремонта многоквартирных домов. В основном это ремонт кровли, электро, газа, вода и теплоснабжения, а также фасадные работы и укрепление фундамента. Ежегодно на эти цели из госбюджета выделяются миллионные суммы. Также сюда добавляются и взносы за капитальный ремонт собственников жилых помещений. Причем платежи эти являются обязательными. Так, за 1 квадратный метр в помещении жильцы оплачивают от 4 до 9 рублей, в зависимости от типа жилья. В месяц сумма набегает весьма приличная, в среднем порядка 400 рублей. И непонятно, почему, отдавая свои кровные, люди должны страдать от результатов капитального ремонта, который проводится раз в 50 лет. Ульяна Шагина, Семен Семенов, Павел Пахомов, Якутия. День за днем. А в реализации программы обеспечения жилыми помещениями детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей по Нерюнгринскому району, возникли проблемы, решение которых потребовало определенного времени. А в чем заключалась сложность, расскажет наш корреспондент Александра Цыбикова. Сложность заключалась в том, что приказом Министерства строительства Республики с февраля текущего года была утверждена средняя стоимость 1 квадратного метра. Это порядка 32 тысяч рублей. Таким образом, стоимость квартиры составит 1 миллион 56 тысяч рублей. В то время как стоимость однокомнатной квартиры в Нерюнгри базируется от 1 миллиона 300 до 1 миллиона 600 тысяч рублей. На самом деле, действительно, мы можем констатировать тот факт, что полный объем средств, который выделен на реализацию и приобретение жилья сиротам, на данный момент в Нерюнгринском районе не осваивается. Также в феврале было подписано соглашение между Министерством строительства Республики и Нерюнгринским районом о предоставлении субвенций из государственного бюджета республики бюджету района на предоставление жилых помещений детям-сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей по договорам найма специализированных жилых помещений. В 2019 году право на получение жилого помещения на территории Нерюнгринского района наступило у 39 граждан данной категории. Из них 15 человек не были обеспечены в прошлом году, а 24 человека, право на получение жилья у которых наступило в 2019 году. В течение следующего времени Нерюнгринской районной администрации была проведена работа, направлены письма и в Министерство строительства, и в правительство Республики Саха-Якутия. Нерюнгринской районной администрации было направлено информационное письмо на имя заместителя председателя правительства республики Ольги Балабкиной с просьбой обратить внимание на сложившуюся ситуацию. Месяц назад, 30 сентября, после множества направленных писем, приказом Министерства республики увеличена средняя стоимость до 41 350 рублей. Таким образом, при расчете начальной максимальной цены контракта на приобретение жилья составит 1 миллион 365 тысяч рублей. Продавец должен пройти определенный ряд процедур. Это и приобретение электронного ключа, это открытие специального счета в банке для того, чтобы туда было впоследствии им же перечислено обеспечение участия в конкурсе и просто обеспечение участия вот именно на электронной площадке. С 1 октября были внесены изменения в план график закупок, готовы документы для размещения заявок на приобретение жилых помещений на электронной площадке по вновь утвержденной стоимости. В течение 2 недель с момента размещения заявок на электронной площадке подписано 3 муниципальных контракта. Документы сданы в Росреестр для государственной регистрации права. Все эти моменты достаточно сильно пугают участников аукциона, непосредственно лиц, продавцов, которые вот живут на территории Нерюнгринского района. Еще это обусловлено тем, что есть определенный контингент, который продает квартиры. Это люди пожилого возраста, у которых в большинстве своем нет определенной поддержки более молодого поколения, которые хотят продать квартиру и выехать за пределы района, например, к своим молодым родственникам, детям, внукам и так далее. И именно эти люди не имеют достаточно, скажем так, опытного пользования компьютером, и, соответственно, они боятся выходить на электронные площадки. Поэтому специалисты отдела опеки отрабатывают сейчас с каждым
продавцом индивидуально. По состоянию на 1 ноября 2019 года объявлено 98 аукционов на приобретение жилых помещений. Состоялось из них пока только 3. Одно из них удалось оформить Елене Кокиной. Девушке 22 года, она сирота, которая наконец получила собственное жилье. Но для этого пришлось приложить усилия. Помимо того, чтобы собрать документы и встать в очередь, девушка самостоятельно принимала участие в поисках квартиры. Смотрела 3 варианта квартиры. 2 человека отказались, потому что через администрацию считают, что это долго. Хотя это заняло меньше месяца. Объявление о продаже однокомнатной квартиры по улице Мира, 27 Лена нашла на Авито. Это 3-я по счету квартира, которую пришла смотреть девушка. И именно она запала ей в душу. Посмотрела по картинкам, квартира очень красивая. Пришла, убедилась в этом. Нравится тем, что квартира очень светлая. Когда девушка объяснила хозяину, что хочет приобрести квартиру через администрацию, его, как и предыдущих потенциальных продавцов, смутил предстоящий затяжной процесс. Однако Лена была настроена решительно и, убедив продавца, что процесс займет не больше месяца, занялась документацией. Если вы являетесь продавцом однокомнатной квартиры в нашем районе, вы можете обратиться в отдел опеки и попечительства Нерюнгринской районной администрации. Мы рассмотрим каждый вопрос индивидуально. Мы поможем вам оформить все необходимые документы для участия в электронных торгах, а также будем сопровождать вас постоянно до окончания сделки. Уважаемые продавцы жилых помещений, мы ждем вас. Пожалуйста, приходите к нам. Давайте все вместе поможем обеспечить наших детей-сирот жильем. В октябре аукционы на приобретение жилых помещений на вторичном рынке объявили 10 квартир. Также в Центр закупок республики направлено 20 заявок на рассмотрение. Александра Цыбикова, Вадим Барашков, Якутия. День за днем. Сейчас мы вновь ненадолго прервемся и смотрите далее в нашей программе. Чаяндинское месторождение в последнее время находится под пристальным вниманием органов федерального и регионального уровня. Открытость принятия кадровых решений – главная задача портала «Команда Республики Саха-Якутия». Мы продолжаем. «Газпром» завершил процесс заполнения газопровода «Сила Сибири». Газ с чаяндинского месторождения в Якутии доведен до приграничной газоизмерительной станции в районе Благовещенска. Тем временем этот один из самых значимых российских объектов нефтегазовой промышленности, чаяндинское месторождение, в последнее время находится под пристальным вниманием и органов федерального и регионального уровня, и надзорных служб. Неудивительно, ведь скоро пуск газа через границу в Китай. На каком этапе подготовка объектов, узнала Анна Кожевникова. Чистые площади среди тайги, на которых едва видны заснеженные сваи, так начиналось строительство основного объекта по подготовке газа, откуда будет произведен запуск газопровода «Сила Сибири» 1 декабря. Сегодня это стратегически важный режимный объект, где полным ходом идут работы, и газ уже подведен к границе с Китаем. Технологическая часть, вот в части заполнения, идет в плановом порядке. Мы работаем с коллегами «Газпром-Трансгаз» Томск. Подрядчик «Газпром» Добыча-Ноябрьск ООО «Газартстрой», занимающийся строительством предприятий, ознакомил министра экологии и с другими объектами. Завершаются монтажные работы комплекса очистных сооружений, где с помощью термической обработки будут утилизироваться стоки с отходами нефтепроизводства. Посетил Сахамин Афанасьев и уже введенные в эксплуатацию канализационно-очистные сооружения. Здесь сточные воды в себе содержат опасные примеси, вредные примеси. Это нефтехимия, нефтепродукты и так далее. Поэтому здесь разработчик идеи, проектант применили вот именно такой способ, термический способ обработки сточных вод, по итогам которых практически не будет сброса сточных вод в поверхностные водоемы. Осмотрел министр экологии и так называемый гелевый завод, где при подготовке газа отделяется гелий и будет закачан обратно в пласт. В целом здесь монтировано 15 300 тонн оборудования, что равно общей массе 94 Боингов 747. На чаяндинском месторождении отсыпано 5 миллионов 100 тысяч кубических метров грунта, что равно по объему 2 пирамидам Хеопса. Эта стройка для будущих объектов нефтегазодобывающего комплекса подобна стройке БАМа. На нее съезжаются люди из разных уголков России. Среди присутствующих на ужине найти хоть одного местного жителя не удалось. Трубы варим.
От мелочевки до 1400. Наверное, нелегко в морозы особенно. Стойко переносим все тяготы. В стране нужен газ. Семьи ждут зарплаты. На встрече с гендиректором «Газпром» Добыча-Ноябрьск министр экологии обсудил вопросы о дальнейших перспективах сотрудничества для Ленского района и республики в целом. Игорь Крутиков заверил, что все еще только начинается и много совместной работы впереди. Впереди у нас минимум 30 лет работы здесь. Но я думаю, что мы найдем точки соприкосновения для участия нашего в социальной и экономической жизни района. Конечно, при разработке такого большого количества объектов строителям пришлось вырубить немалые площади леса. Но и ему нашли применение. Он идет на производство щепы, с помощью которой в дальнейшем отапливаются все временные жилые здания и объекты. Подобных котельных на месторождении больше нет. Она полностью, еще раз повторюсь, автоматизированная, смотрит на температуру за бортом и, соответственно, с этим регулирует подачу щепы в котел, после чего свод нагревается и через инфракрасное излучение, значит, нагревается уже непосредственно вода, которая является теплоносителем или просто идет на трубопроводы, подается в общежитие. По итогам поездки на совещание с организациями-подрядчиками недропользователей Сахамин Афанасьев отметил, что все недочеты в части экологического надзора устранены. И правительство республики, как и вся страна, ждет запуска магистрального газопровода «Силы Сибири». Анна Кожевникова, Денис Семенов, Ленск. Ну а мы продолжаем знакомить вас с тем, о чем пишут газеты, выходящие в разных районах нашей республики. О самом интересном расскажем прямо сейчас. 30 октября в российском календаре обозначена датой скорби. В этот день принято вспоминать тех, кто стал жертвами политических репрессий, чьи судьбы оказались искалечены и забыты на долгие годы. Историю своей семьи рассказывает на страницах газеты «Алданский рабочий» Анна Федоровна Браун. Также в газете «Алданский рабочий» о ходе реализации нацпроекта здравоохранения в Алданском районе рассказала депутат Алданского районного совета Алена Баженова. Год назад по итогам выборов в районный представительный орган она вошла в состав Совета депутатов. Речь идет об основных задачах нацпроекта и о том, что в Алданском районе уже реализовано. Ортонахаринскому наследию Ленского района исполнилось 95 лет. На протяжении всей недели проходили мероприятия, посвященные этому юбилею. Свое творчество в этот праздничный день продемонстрировали художественные коллективы наследия. Также состоялась интересная выставка декоративно-прикладного творчества местных мастеров. О том, как прошел праздник, пишет газета «Ленский вестник». В Ленском районе вот уже много лет действует бурятская община «Урял». Оказавшись на чужбине, буряты активно поддерживают земляков, но и не остаются в стороне от общественной жизни. Руководит бурятской общиной на протяжении вот уже более 5 лет Александр Ламуев. О проблемах и надеждах бурятского народа читайте в газете «Ленский вестник». В Тампонском районе началась весенняя корализация оленей. Это масштабное мероприятие, когда все животные сгоняются в специальные загоны для подсчета, маркировки молодняка, ветеринарных обработок и выбраковки отдельных особей. Об этом пишет газета «Тампонский вестник». Также газета пишет о том, как водители Нежданинского отметили свой профессиональный праздник. На участке прошел конкурс профмастерства. Лучшие получили спецпризы и денежные премии. В свежем выпуске Нерюнгринской газеты «Индустрия Севера» опубликована статья о перспективах развития резидентов ТАСЭР «Южная Якутия». В частности, газета рассказывает о том, что сегодня в составе ТАСЭР 15 резидентов реализуют проекты с объемом инвестиций более 31 миллиарда рублей. Также «Индустрия Севера» расскажет своим читателям об успешной реализации в Нерюнгринском районе программы «Приемная семья для пожилых людей». Благодаря программе в 2019 году в Нерюнгринском районе были созданы 2 такие семьи. Статья рассказывает о том, как сложилась судьба пожилых людей в новых семьях, а также доказывает, что приемная семья является альтернативой домам престарелых. В селе Первая Абага Алекминского района открылась школа Аланхо. Об этом пишет районная газета «Алекма». Цель этого проекта, созданного управлением культуры Алекминского района, донести до населения значение, красоту, смысл национального эпоса Аланхо и подготовить участников к конкурсу сказителей республиканского цеха Аланхо, который состоится в 2020 году в Алекминске.
Также газета «Алекма» сообщает о том, что 2 ноября в городе Алекминске состоится торжественная церемония открытия исторического парка «Спасское селение». Это первый в республике проект, который прошел в число победителей во всероссийском конкурсе малых городов и исторических поселений. А 27 октября на берегу моря Лаптевых в селе Найба Булунского района состоялось официальное открытие новой стеллы при въезде в Наслек. Культурный объект теперь станет украшением и одной из достопримечательностей села. Событие вызвало большой интерес со стороны местных жителей. Об этом пишет газета «Маяк Арктики». Также газета пишет о том, что на днях марафон добрых дел «Доброта нас объединяет» для ветеранов продолжила семья Виктории и Валерия Самойловых. Они сделали косметический ремонт квартиры ветерану педагогического труда и ветерану спорта Константину Власевичу Григорьеву. А 29 октября самой мощной общественной организации Советского Союза «Комсомолу» исполнился 101 год. В большой статье воспоминаний газеты «Колымские новости» активные комсомольцы-зырянки 70-80-х годов прошлого века рассказали о том, какой насыщенной была их жизнь, насколько были развиты помощь, взаимовыручка, наставничество и добровольчество в рядах комсомольской организации. Ежегодно в День памяти жертв политических репрессий у памятного креста, установленного в Зырянке в 2005 году, проводится митинг в честь тех людей, кто попал на Колыму не по своей воле. Тема ГУЛАГа красной нитью прошла через 2 выпуска газеты «Колымские новости». Мирнинские гимнастки приняли участие в соревнованиях по художественной гимнастике в Ростове-на-Дону и Санкт-Петербурге. Мирнинский район представляли 7 воспитанниц спортивной школы. О том, как проходили соревнования, пишет газета «Мирнинский рабочий». Также в газете вы найдете материал о том, что Алроса и Томский государственный университет разработают новые технологии в геологоразведке и алмазодобыче. Представители Алроса приняли участие в форуме промышленных партнеров «Промскиллс», который проходил на базе Томского государственного университета, и совместно с учеными определили ряд перспективных направлений научного и инновационного сотрудничества. Работа с единомышленниками в команде всегда приносит свои положительные результаты. Высокотехнологичный механизм отбора, оценки и развития талантов, призванный обеспечить открытость принятия кадровых решений, портал «Команда Республики Саха-Якутия» доказал свою эффективность. Все подробности нового подхода к соискателям работы узнавал Александр Хавренко. Плох тот сотрудник, который не хочет стать руководителем, директором или управленцем. Для того, чтобы найти работу своей мечты, можно по старинке стучаться в десятки кабинетов, можно отправлять сотни резюме, а можно просто по-современному зарегистрироваться на портале «Команда Республики Саха-Якутия» и ждать вакансию на работу своей мечты. В июне 2019 года на Петербургском международном экономическом форуме между Нижегородской областью и Республикой Саха-Якутия было подписано соглашение о развитии кадровой системы. Республике был передан высокотехничный механизм управления человеческими ресурсами. Так появился портал «Команда Республики Саха-Якутия». И уже в конце октября портал дал первый результат. Назначен новый директор Государственного театра оперы и балета, который победил в конкурсе, объявленном на портале «Команда». Сама идея этого конкурса – это огромный шаг руководству республики, потому что я в этой ступени первый, и я думаю, что эти конкурсы продолжатся. И никто ведь не говорит о том, что может выиграть только человек из другого региона или только человек из Республики Саха-Якутия. Конкурс открытый, любой человек имеет вот эти свободные шансы, и эти шансы открывают для людей другие совершенно просторы. Каждого кандидата на конкурсе оценивает комиссия. Туда входят не только представители правительства, но и независимые привлеченные эксперты. Тем самым команда показывает, что утверждение управленца в отрасли производится не решением одного человека, а при работе целой комиссии. Кроме того, те, кто подавал заявки на конкурс, но не прошел, получили экспертное заключение о своих компетенциях, о сильных сторонах и о тех, над которыми еще стоит поработать. Итогом конкурса стало не только назначение директора театра оперы и балета, но также часть конкурсантов, они вошли у нас в кадровый резерв Министерства культуры и Республики Саха-Якутия.
Что собой подразумевает портал в перспективе комплексно? Это не только открытые конкурсы на управленческие позиции, это поиск перспективных управленцев и специалистов. Для того, чтобы стать участником команды, достаточно зарегистрироваться на сайте, заполнить анкету и дождаться открытия поисков человека на ту или иную вакансию. По биографической анкете проводится оценка потенциала. Это менеджерский потенциал, экспертный потенциал и лидерский потенциал. То есть первично заполняется только анкета. Как только появляется какая-то вакансия на портале или активность подобная, да, вакансии, мы предлагаем тем, кто отзывается на эту вакансию, предлагается пройти ряд тестов. Вербальный тест, числовой тест и на знание законодательства. Недавно на портале появилась новая позиция – стажировка, где также можно оставить свою анкету. Особенно это будет полезно для студентов, которые смогут еще во время обучения пройти стажировку по своему направлению и получить опыт работы, который так пригодится при дальнейшем трудоустройстве. Одним словом, портал «Команда» – это не просто сайт по поиску работы. Это комплекс по поиску и развитию талантов, из которых будет формироваться кадровый резерв для всех сфер республики. Александр Хавренко, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем. Сейчас мы снова ненадолго прервемся и смотрите далее. Международный фестиваль «Дни Германии» в Якутии прошел в столице региона. Вечная мерзлота и первобытные животные. Музей мамонта в Москве отпраздновал свое 15-летие. Мы продолжаем. Спортсмены-лыжники завершают период учебно-тренировочных сборов в Южной Якутии. На днях в Алдан приехал двукратный олимпийский чемпион, член сборной Якутии Никита Крюков. Никита примет участие в соревнованиях по лыжным гонкам, первым в стране в наступившем сезоне. В преддверии старта чемпион дает мастер-классы членам сборных. На лыжной трассе побывали и наши корреспонденты. Осенью 2019-го в Алдан на сборы прибыли порядка 250 спортсменов. Это команды Якутии, Дальнего Востока и зарубежья. Вкатывание – важный этап подготовки спортсменов к сезону. В этот период наращивается база выносливости. Не менее ценен, по словам лыжников, обмен опытом с членами других сборных и знакомство с ранее неиспользуемыми элементами техники. Да, конечно, даже когда бежишь на лыжах, ты на кого-то смотришь, подмечаешь, вот это нужно сделать так, вот это можно сделать по-другому, и находишь у себя ошибки, так же, как и у других. Осенью 2019-го из Благовещенска в Алдан приехали 6 лыжников. Несколько спортсменов прибывают в Южную Якутию ежегодно. Часть команды вышла на алданские трассы в первый раз, но, убеждены члены сборной, не в последний. Погодные условия, когда мы приехали, конечно, удивили, потому что таял снег. Но, к счастью, он потом выпал. Очень прекрасно кататься, прекрасная трасса. Также сам центр – это очень все красиво. Традиционно сезон в Южной Якутии открывают звезды лыжного спорта мирового уровня. На днях в Алдан приехал олимпийский чемпион по лыжным гонкам Никита Крюков. По его словам, вкатывание идет отлично. Ой, знаете, шикарно. Я в этом году позже обычного приехал и удивился тому, что уже трасса великолепно подготовлена, вся заретрачена. Я сразу достал хорошие лыжи и на них начал вкатываться. Погода тоже изумительная. Небольшой минус. Все лыжники, скажем так, пищат от удовольствия. В катку в Алдане олимпийский чемпион проходит ежегодно, а также принимает участие в первых в сезоне всероссийских соревнованиях. В преддверии старта спортсмен дает мастер-классы лыжникам-юниорам. Да, он также тренируется. Ребята следят за его тренировками, проводят какие-то повторения за ним. И, соответственно, этим самым они, я так понимаю, берут опыт от него. Но я так понял, что он еще будет отдельно проводить мастер-классы. Лыжники убеждены, им есть чему поучиться у олимпийского чемпиона. Мастер-классы будут весьма полезными. Да и гонка с Никитой Крюковым – испытания серьезные. И спортсмены не прочь измерить собственные силы в состязаниях.
к сожалению, не познакомилась, но на трассе виделись. Ну, как бы просто привет, ну, точнее, здравствуйте, и все. В начале ноября в Южной Якутии станет жарко. От накала страстей в Алдане пройдут всероссийские соревнования по лыжным гонкам, негласно знаменующие старт сезона в стране. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Всю эту неделю в Якутске проходил международный фестиваль «Дни Германии в Якутии». Он прошел в рамках Германо-Российского года научно-образовательных партнерств 2018-2020 годов. Фестиваль прошел в республике уже в 5-й раз и затронул самые различные области. Это искусство, наука, круглые столы и всевозможные выставки. Подробнее о прошедшем фестивале в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Фестиваль «Дни Германии» в Якутии открыл концерт немецкого музыканта Яна Ауреля Давидюка «Встреча с органом» в Римско-католической церкви. Именно музыка стала проводником для якутского пианиста Александра Корякина. Он выпускник Высшей школы музыки Якутии. Будучи ее учеником, Александр одержал победу в 8 международных музыкальных конкурсах. Затем учился в Российской академии музыки, где продолжил свой профессиональный путь. Пианист уже 3 года живет в Германии. На фестивале он также представил немецкую музыку. Учился во Франкфуртской высшей школе музыки и драматического искусства 2 года. И потом еще 1 год был так называемый Aufbaustudium, не знаю, как по-русски называется. И там я углублял как бы свои знания в фортепианном исполнительстве. Кино – неотъемлемая часть любой культуры. Так считают организаторы фестиваля. А потому делегация из Германии привезла на суд якутского зрителя несколько фильмов. Были подобраны фильмы различных жанров и направлений, чтобы у якутского зрителя сложилось лучшее понимание немецкого искусства. Человек, который здесь учится русскому языку, смотрит немецкий фильм, это уже как много дает. Вот. Это во-первых. Потому что, конечно, вот, самое главное, если человек учится немецкому языку, это практика. А вот, так как что вряд ли здесь много людей, которые разговаривают по-немецки. Это хорошо, что тоже есть как немецкая культура, немецкое искусство, например, тоже немецкое исследование, так и так дальше. В русле фестиваля на суд любителей искусства представили шедевры германских графиков. На выставке посетителям галереи Музея зарубежного искусства показывают 22 работы немецких художников XVI века. Сам факт, что такая выставка организуется именно в Якутске в рамках Дней Германии, это замечательная возможность обмениваться культурой, причем не выезжая с места родного, а вот в своем родном городе посмотреть, чем немецкая культура богата и, в принципе, в то время уже была богатой. Не только искусство стало точкой соприкосновения. Тяга к изучению истории также объединила 2 культуры. Огромный вклад в развитие этнографической науки республики внесла немецкий профессор-этнолог Улла Йоханссон. Еще в начале 50-х годов она посвятила свою научную работу изучению орнаментального искусства якутов. Также она учредитель именной премии молодым якутским ученым, которые занимаются исследованиями в области истории, культуры и традиций своего народа. Стипендию ДАД программы Улла Йоханссон я получил в 2016 году. 2015-2016 года работал в Гамбурге, Институт этнологии. И эта стипендия дала мне возможность понять и свою диссертацию, и то, чем я занимаюсь конкретно. Научное сотрудничество заняло на фестивале особое место. В рамках Дней Германии прошел семинар для пчеловодов. На нем приняли участие якутские пчеловоды и исследователи из институтов Хоенхайм и Бремен. В составе делегации на родину также приехала Катерина Потапова. Как выживают пчелы и адаптируются к условиям вечной мерзлоты, потому что им кажется очень интересным, что в таком северном регионе водятся и люди занимаются пчеловодством. И это представляет огромный научный интерес. Эта тема еще не исследована. Мы видим много перспектив для науки, и это поможет и нашим ученым, и якутским ученым, и пчеловодам, чтобы лучше понять экосистемы пчел, здоровье пчел, чтобы они были здоровы и приносили много меда. На фестивале уделили внимание и глобальным вопросам. Состоялась лекция профессора университета Хоенхайма Тила Штрека на тему изменения климата. С более высокой производительностью компьютеров мы можем объединять разные модели, да, и таким образом получать какой-то некий средний результат, который показывает дает нам более вероятный прогноз. Да, и
Кроме того, возможность дополнить эти модели компьютерные откликом с мест, что действительно происходит на местах, а он тоже помогает их корректировать и, соответственно, принимать более верные решения по использованию земель. Проведение фестиваля «Дни Германии» в Якутии имеет как огромную культурно-историческую ценность, так и практическое значение. Сотрудничество Якутии и Германии приносит большую пользу обеим сторонам. Юрий Осипов, Якутия, день за днем. Мамонты – явление для Москвы весьма необычное. Но вот уже 15 лет жители и гости столицы могут прикоснуться к истории ледникового периода и воочию увидеть первобытных животных. Выставка состоит из экспедиционных находок палеонтолога Федора Шедловского. Экспозицию посетила наш корреспондент Айсена Бурнашова. И когда я оказался по распределению работать в Колымо-Индигирском объединенном авиаотряде, как специалист по авиационной технике, когда я случайно нашел бедровую кость мамонта в Яру, вот здесь все и началось. И так год за годом на протяжении 40 лет коллекция находок Федора Шедловского пополнялась. Сейчас арсенал выставки составляют скелеты и реплики шерстистого носорога, пещерного медведя, бизона, лошади и даже якутских мамонтов. Недаром у нас выставка называется научно-просветительская и познавательно-развлекательная. Главный экспонат выставки – анюйский бизон. Он жил около 60 тысяч лет назад и был найден на северо-западе Чукотки в 2011 году. Делится с нами палеонтолог. 8 лет первобытная находка хранилась в специальной камере с азотом, что позволило избежать экспонату окисления и так называемого иссыхания. Все это время бизон был доступен только для глаз исследователей. Теперь же он радует и посетителей выставки. Мы создали уникальную банету. На дне этой ванны находится температура минус 18, а на самом высокой точке это обыкновенная температура комнатная. Таким образом, мы исключаем гниение этого экспоната, мы исключаем другие процессы, которые могут там быть. Вечная мерзлота Якутии, как признается Федор, это настоящая кладовая для палеонтологов. По образу и подобию якутских находок здесь воссозданы целые панорамы. Выставка также оснащена интерактивной зоной. И здесь прикоснуться к древнейшей истории становится более чем возможным. Выставка привлекает внимание не только реалистичностью своих экспонатов, но и возможностью потрогать любой предмет. Вот, к примеру, кость мамонта в разрезе весит около 10 килограмм. Огромные якутские мамонты, словно спустившиеся со страниц учебников, поражают посетителей, а некоторых побуждают даже на творческие порывы. Очень замечательная выставка. Получилась прям куча эмоций. Я являюсь художником, и я чувствую, будет очень много интересных живописных картин. Выставке в этом году исполнилось 15 лет, но она, как и прежде, продолжает радовать своих посетителей первобытными находками и доисторическими открытиями. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Вы смотрели программу «Якутия. День за днем». Именно такой была эта неделя. Корреспонденты нашего канала продолжают следить за развитием событий. Для вас в студии работал Иван Лазаренко. До встречи в эфире.